Привет всем, мои хорошие. Итак, сегодня тема расклада «Стучит, гремит, на пороге стоит». Будет два варианта. Вот такие ангелы. Пока я буду тут общаться с вами, выбирайте. Вот такой вот ангел. И вот такой ангел. Делать расклад буду, значит, вот для этого ангела у нас будет Ленорман. Вот такая колода. Для вот этого ангела, у нас будет вот такая колода. Значит, благодарю вас всех, что вы со мной. Рада видеть вас на моем канале. Благодарю всех тех, кто помогает развитию канала. Лайками, комментариями, переводами по номеру карты. Все это указано в описании. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Кому нужны личные расклады, также меня можно найти через телеграм. Кому нужны какие-то темы раскладов, пишите в комментариях. Сделаем. Также мне интересно, нужно ли выкладывать большие расклады по разборам чакр. Да, кому нужно почистить чакры, собрать информацию о том, что у вас заблокировано в теле, почему что-то не работает, где-то, может быть, что-то болит. Опять же, я не доктор, но наша энергия, она проходит, да, как бы энергетически через все тело, через чакральную систему. И вот посмотреть, что заблокировано в данный момент, почему что-то не получается, где, возможно, поискать какие-то причины, также можно на личном раскладе. Расклады бывают разных форм в плане того, что мы можем только чакры посмотреть, мы можем посмотреть полностью все ваши сферы жизни, да, и посмотреть именно вот энергетически и потом все сферы жизни. Ну, кому какой формат нужен, также пишите. Ну, естественно, расклады на отношения и так далее, все это делается. Вот. Еще раз благодарю, что вы есть, что вы реагируете, что вы помогаете развитию канала. Может быть, не очень часто у меня случается возможность появляться с большими раскладами, но я стараюсь. Опять же, в телеграм-канале я выкладываю карты дня каждый день. Там можно писать какие-то вопросы, на которые также я могу отвечать, может быть, какими-нибудь мини-раскладами. Ну, собственно говоря, я думаю, что можно заканчивать предисловие к раскладам. Вы выбрали первый вариант. Вот такой ангел и колода «Волшебное зеркало Ленорман». Еще раз повторяю. Второй вариант Чир Марчетти. И вот такой ангел. Совет у нас будет на волшебном зеркале рун и на прекрасной маленькой колоде, да. Ой, и тут уже для всех у меня падает совет. Вам повезло, вашим детям повезло, что вы такой прекрасный родитель. Ну, это, видимо, для тех, кто является родителем. Итак, поехали. Первый вариант. Еще раз благодарю вас, что вы со мной и на моем канале. Подписывайтесь, ставьте лайки. Кто хочет, отправляйте донаты на покупку новых колод. Вот такой ангел. Ставлю его сюда. И поехали. Тема расклада: стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает и что на наш порог вступает. Итак, почему-то мне сейчас захотелось взять колоду для сигнификации. Вот как-то вот так, наверное, это будет. Вы в каких вы сейчас энергиях? Две карты. И стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает
свой чай. И что на ваш порог ступает? Совет вот таких маленьких карт. И совет от рун. Руны использую эту колоду как прямую, так и перевернутую. Сейчас я ее покручу, помешаю. Совет рун будет у нас вот здесь. Ну что, поехали. Вы сейчас, первый вариант, в каких вы энергиях находитесь. Рыцарь Пентаклей и десятка Пентаклей. Вы, во-первых, зациклены на земном, на материи, на материальном, на семье, на отношениях, на том, как дальше будет складываться ваш путь. Да, чего я хочу в жизни, куда я, собственно говоря, иду, как мне быть далее, планы какие-то касаемо семьи, своей, да, своего уровня жизни, может быть, повышение этого уровня жизни. Вот такие спокойные земные заботы. Вот в таком вы сейчас состоянии. Стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог ступает. Положим. Все. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, и это у нас карта совы. Это карта птицы, это карта каких-то переговоров, карта мудрости, возможно, да, ну, какой-то, когда это могут быть какие-то ночные разговоры, это сплетни, слухи какие-то могут быть, да, вот стучит, это когда какая-то суета, может быть, какие-то сплетни, какие-то разговоры, да, будут в ближайшем времени, которые будут проходить за вашей спиной, какие-то обсуждения, возможно. Но вы сейчас, может быть, даже и не будете реагировать на эти слухи. Хочу посмотреть. Все будет по справедливости, и вам нужно реагировать ровно, да, ну, то есть, если что-то будет обсуждаться, то вы этого заслужили, скорее всего, сами, поэтому реагируйте на все это спокойно. Гремит, что вот-вот, да, будет карта ребенка. У кого-то может быть буквально беременность, у кого-то какое-то новое начинание, которое вы не очень знаете, как делать, да, но будете стараться, будете, может быть, чему-то обучаться. Внутреннее состояние такого покоя, детской наивности, когда вы понимаете, что, собственно говоря, ну, вот мне бы хотелось, да, что-то новое начать, что-то, может быть, какой-то новый проект. И на этот проект, да, чтобы взрастить, уйдет достаточно много сил. Вот. На пороге стоит медведь. Состояние уверенности, состояние стабильности, состояние того, что я готов брать ответственность, либо человек, который будет покровительствовать вам, ну, либо вы кому-то. Но это состояние, когда вы ощущаете себя сильным, либо рядом с вами такой человек, который вас защищает, да, даже защита рода, защита высших сил. Вот на пороге у вас стоит защита, когда я четко понимаю, что я не один и не одна. Что дверь открывает? Карта кольца – это какое-то объединение, какой-то союз, что-то такое, когда вам вот
Вот у вас везде идет то, что вы не один, что вам, вот, что вы приходите к какому-то соглашению, может быть, с кем-то, да, заключаете это соглашение, что вы что-то ведете и понимаете, что вот вы закольцованы, вы в состоянии коннекта с кем-то, да, с миром, с вашими покровителями, новый проект, и вы в это вовлекаетесь, вы готовы идти в сотрудничество с кем-то. Что дверь открывает, да, что на ваш порог вступает карта якорь. Это уверенность, это где-то может быть какое-то болото, либо то, что вас не отпускает, когда вы заякорились на чем-то, и понимаете, что, ну вот, стабильности, я из этой стабильности уходить не хочу. Либо вот вы начинаете проект, да, будут какие-то слухи, может быть, будет кто-то не верить в то, что вы сможете. Вот цельная картина, да, для вас что-то новое, но у вас будет покровитель, вы сможете работать в команде, и у вас наступает чувство внутреннее, чувство стабильности, когда вы понимаете, что вот все хорошо, все прекрасно, я могу, меня устраивает моя стабильность, и, собственно, вы к ней идете сейчас и по рыцарю пентаклей, и по десятке пентаклей, да, с вами будут рядом люди, которые вас поддержат. Вот эти вот обсуждения и совы, когда, может быть, какие-то негативно настроенные люди, да, никак они на вас. Вы на своей волне, вы наполнены, вы уверены в себе. И, собственно, совет: не очень эмоционируйте и не показывайте. Да, не отдавайте свои силы, не отдавайте свою энергию в никуда. Ну, поговорят и забудут. Опять же, да, собаки лают, караван идет. Вот так. Совет вам: ты познаешь великую любовь. Не страсть, любовь. Она идет с тобой рука об руку много сотен лет. Может быть, к вам идут чувства, да, именно по кольцу. Это может быть и брак, и какие-то отношения, которые принесут вам стабильность. И по медведю, кстати, тоже это может быть. Вот. Но эти отношения где-то будут, ну, если у вас сейчас есть отношения, еще как одна трактовка, да, то вы можете, у вас может быть беременность, человек возьмет ответственность, у вас может быть брак. Если это рабочие отношения, то как бы у вас новые проекты, это могут быть и рабочие, и личные отношения, когда у вас и проект, и отношения, и вы в очень такой цепкой связке по якорю, да, и все равно ключевое слово: вы идете к своей стабильности. Итак, смотрим совет рун Рататок. Вот такая вот руна. Сейчас посмотрим. Здесь я буду читать, потому что руны у нас... Это еще пока новая для меня колода. Ну, очень говорящая, вообще потрясающая. Итак. Посредничество, важность точной информации. Белка, живущая на дереве Игдрасиль, связывающее звено между небесными существами и духами земли. Она провоцирует споры между змеем, живущим в корнях, и орлом с вершины. Посредничество, сообщение от кого-то, связь, распространение информации, передача новостей, возможность установить контакт или узнать что-то важное, повышенное внимание к связям и коммуникации в жизни, важность передачи точных и ясных сообщений, главенствующая роль посредника в данной ситуации, кто-то третий, связующее звено, промежуток между чем-то и чем-то. И совет вам: будьте осторожны с информацией, которую вы получаете. Если это новый проект, если вам что-то еще непонятно, перепроверяйте несколько сотен раз. Там, знаете, вот лучше 7 раз отмерить и 1 раз отрезать, чтобы не было больших крупных ошибок и чтобы вам от этого не было плохо. Итак, мои дорогие, первый вариант. Я очень жду вашу обратную связь. Так. По раскладу
Если у кого-то есть какие-то вопросы, хотите на личные расклады, пожалуйста, приходите. Будем работать. Будем делать расклад. Благодарю вас. Итак, второй вариант. Я приветствую вас на своем канале. Вот те, кто выбрал вот такого ангела и вот такую колоду Ленорман. Пока я тасую карты, я хочу вас поблагодарить за то, что вы на моем канале, за ваши лайки, комментарии, донаты для покупки новых колод, развитию канала, помощь. Так, итак, тема расклада: стучит, гремит, на пороге стоит. Да? Смотрим. Давайте. Я решила взять сигнификатор. В каких вы сейчас энергиях? Две карты. Боже. Очень хочется движения и действий. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь открывает, на ваш порог вступает. Хоть сообщение, известие будет, подарок может быть. Так, вытащим подсказку рун. Руны я читаю, эту колоду, она работает прямой и перевернутый обязательно, потому что руны только прямыми не бывают. И совет вот такой. Ну что, мои дорогие, поехали. Вы сейчас в каких энергиях находитесь? Королева мечей и умеренность. Внутренний баланс очень четкое. Осознание, понимание того, чего я хочу, куда я иду, отключение эмоций, да, и вот вы нашли золотую середину в своей жизни. Я хочу прийти к этому внутреннему, к этой внутренней гармонии, к балансу. Стучит мужчина, который так стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает и что на ваш порог вступает. Итак, могу сразу сказать, что у нас вот карта медведя дублируется на двух раскладах, и можете смотреть и первый вариант тоже, и взять для себя что-то там. Ну, собственно, поехали. Стучит мужчина, причем мужчина, который страстно вас хочет, может быть, моложе вас, но мужчина, который вот тут страстные отношения, этот мужчина рядом с вами. Гремит звезда, какая-то известность, ваше состояние, да, того, что нужно выходить в люди, выходить в мир, чем-то заниматься, рассказывать о себе, показывать себя. Может быть, какая-то известность, новый проект, что-то такое. Мужчина, который поможет вам в этом. На пороге стоит карта медведь. Это покровитель какой-то, это человек, с кем сотрудничество, человек, который может вывести к состоянию вот этой звезды, да, может быть, отношения с человеком рабочие, личные, когда вы понимаете, что за вас берут ответственность. Что дверь открывает карта змеи. И здесь... Ну, такие двоякие могут быть такие двоякие суждения, да, потому что змея, с одной стороны, это мудрость, а с другой стороны, это может быть какое-то лицемерие, могут быть какие-то сплетни, может быть, кто-то пытается вас ужалить из-под тишка, да, могут быть какие-то слухи, которые распространяются и о вас. Либо мужчинами, либо в мужском коллективе. Да? Вот, смотрите первый вариант, мои дорогие, там все то же самое. Такое чувство, что две колоды сработали как бы одинаково в одном пространстве, плюс-минус, да? В одних энергиях. Да, смотрите первый вариант, потому что у меня на слухе
В первом варианте выпала ровно эта карта по карме, да. Кармическая карта, что посеешь, то и пожнешь. Ну, все слухи, скажем так, они обоснованные, все разговоры за спиной, ну, и вы можете себе сказать, и это тоже пройдет. Собака лает, караван идет, поговорят и забудут. И как вам к этим слухам относиться? Ну, собственно, спокойно держать баланс внутри, и это нужно. Какие-то, если кто-то пытается вас ужалить, что-то сделать, для вас это урок, и урок кармический, вы из этого достойно выходите. Что на ваш порог вступает? Мужчина. Мужчина, который с неким подарком, с тем, что я готов брать ответственность, уже не по страстям, а именно, либо это два мужчины, то есть один по страстям, а здесь какое-то знакомство, но у вас мужчина, который с серьезными намерениями идет. Вам нужно оставаться спокойной и в состоянии баланса, что бы ни происходило, кто бы что ни говорил, и дайте вот этому медведю взять за вас ответственность. Вы должны просто сиять, мои дорогие, показывать себя миру и ценить. Вот я звезда, я настолько хороша, что мне абсолютно все равно, что говорят. Да, если вы знаете, что говорят, ну, собственно, заслуженно, ну да, примите это, поймите, где что нужно исправить. Незаслуженно, тем более, да, когда вам плюют в спину, вы знаете, что вы впереди. Поэтому, собственно говоря, вам по королеве мечей не нужно реагировать ни на что. И вот все-таки советую, да, посмотрите первый расклад, потому что, ну, они прям вот энергетически это одно и то же. Итак, совет рун вам. Тейвос перевернутая. Так, сейчас мы почитаем. Это еще новая колода. Я еще ее не очень выучила, да, чтобы у нас был совет очень такой точный. Итак, победа через разрушение, мужество и воля. Да, что-то будет рушиться в вашей жизни, тем более руна перевернутая, но вам по королеве мечей хватит мужества и воли это принять. Вы где-то себя победите через то, что вы отпускаете. Да, это чувство слабости, недостаток уверенности, воли или сил, неспособность проявить решимость и смелость в достижении целей, сомнения, которые мешают эффективно действовать. Может быть, будет какая-то вот по змее несправедливая ситуация. Будут создаваться преграды. Вы будете бояться вступать в какие-то конфликты и противостояния. И еще не нужно перегибать палку и впадать в крайности. Нужно, вот вам не зря выпала королева мечей, нужно очень спокойно реагировать на критику, на то, что там кто-то что-то скажет, где-то вас будут от чего-то отстранять, возможно, да, будут не давать быть той самой звездой, потому что когда человек выходит куда-то вперед, будут ставить палки в колеса. Вас жизнь таким образом будет проверять, да, а можете ли вы. И вот вам совет, смело идите напролом. Настойчивость – то, что позволит вам добиться желаемого. Настойчивость – это то, что позволит вам стать вот этой самой звездой. С помощью вот этого одного, там, двух мужчин, без помощи. Четко понимаете, у меня есть я, и мы справимся, да, и вы идете вперед. Итак, пора посмотреть на звезды. Где-то там горит и твоя. Верь в нее и в себя. Будто ты и сам звезда. А что делают звезды? Просто сияют. Ну, собственно, тут сказать нечего, да? Карты говорят, ты просто сияй. Итак, мои дорогие, я благодарю вас за расклад. Жду ваших комментариев, лайков, подписывайтесь на мой телеграм-канал и приходите на личные расклады. Мы разберем все, что вам нужно проработать в себе, чтобы вы были вот той самой звездой.